Что касается личных трат и наличия коррупционной составляющей в этом. Только на оплату гостиниц, услуг в гостиницах, баров и ресторанов в гостиницах, в течение полутора лет Тимошенко потратила более 150 тысяч долларов. Приобретение дорогостоящих драгоценностей и прочего с карточки, которая американским правосудием подтверждена как компания, принадлежащая Тимошенко, и есть подтверждением вот той самой коррупционной составляющей, которая лежит в основе всех газовых схем. Значит, что касается расследования этого дела, и других, которые ведутся сегодня в различных органах Украины, в том числе в СБУ, то и эти моменты лягут в основу позиции обвинения. Уголовное дело по Тимошенко в Российской Федерации действительно закрыто. Но закрыто это дело не в связи с реабилитацией Тимошенко, а наоборот, в связи с доказательством ее вины и истечением сроков привлечения к уголовной ответственности. Таким образом, Генеральная прокуратура России установила вину Тимошенко, и по ее личному заявлению о согласии с таким решением, следователь Генеральной прокуратуры России прекратил уголовное дело в связи с истечением сроков давности, тем самым признав Тимошенко виновной в систематической даче взяток чиновника Министерства обороны по так называемым нереабилитирующим обвиняемым обстоятельствам. Это означает, что Тимошенко или Владимировна была привлечена к уголовной ответственности за систематическую организацию сдачи взяток. И долги, о которых вы говорите, Российская Федерация требует уже с правительства Украины. Если вы кажете, что у Тимошенко был корыстный мотив при подписании договоров с Газпромом, то почему тогда не списали этот борг, когда был подписан этот угода? Смотрите, в чем пикантность момента. Это мошенническая схема, явно преступная. Но самое интересное в том, что гарантия украинского правительства подписанная Павлом Назаренко, в Кабинете Министра Украины нигде не значится. Документов, подтверждающих официальное ее принятие Кабмином, нет. Данных о том, что Кабмин голосовал за принятие такого решения, нет тоже. И в реестре гарантий правительства Украины этого документа нет. Это означает, что гарантия, которая была предъявлена в Российской Федерации, была исполнена таким же точно образом, как и директивы, подписанные Тимошенко и врученные Дубине. Это, похожая, общая практика фальсификации документов, на основании которых принимаются соответствующие решения. Первый вопрос. Должен ли госбюджет Украины возмещать долги Тимошенко по документу, подписанному Лазаренко, который никак нигде не зарегистрирован в Украине? Кстати, с этим следствие разберется тоже. вы говорите о справе говорит, что все суды ее выполнили. Никаких вопросов прокуратуры не должно быть. Это только политическое расследование. Не могли доказать, почему сейчас снова нужно вспоминать об этой Ну, вы же сами, наверняка, знаете, что это неправда. И нет ни одного судебного решения оправдывать, что не существует. Это вранье. На самом деле все дела в отношении Тимошенко были прекращены генеральным прокурором Украины Пескуном в 2005 году сразу после назначения Тимошенко премьер-министром Украины. И вы помните интервью генерального прокурора Пескуна по этому поводу, как он осознал и какое решение у него созрело. Но это разговор долгий, и мы к нему вернемся.